Самый добрый день. Я перед, скажем так, украиноязычным населением извиняюсь, буду говорить на русском, ну, потому что это мой язык, на котором я чаще всего говорю. Я надеюсь, что все будет понятно. А, отвечаю на первых три вопроса. Кто мы такие, что мы будем делать и сколько это продлится? Первое. Мы сотрудники Украинской службы по ритунгу, Украинской службы спасения. Это общественная организация, в которую входят различные ну, скажем так, люди, которые и работают в, э, на скорой помощи, не работают на скорой помощи медики, не медики, э, пожарные спасатели, то есть те люди, которые э, выполняют свою роль э, на уровне государства и еще несут общественную нагрузку. Наша задача на сегодня. Мы привезли вам, к участникам, скажем так... Э, как участникам майдана небольшие так называемые наборы первой помощи aid, первая помощь в эти наборы входят вещи которые мы сейчас с вами немножко попользуемся для того чтобы вы понимали каким образом что применять сюда входит пленка клапан для искусственной вентиляции легких перекись водорода, перевязочные материалы пластырь, бинты поэтому перед тем как мы это все раздадим мы хотели бы быть уверены в том что вы это сможете использовать качественно это самое главное и Продлится этот инструктаж, по первой, она у нас называется до медицинской помощь, до медицинской помощи. Хотите назвать паршем дышем, на помогу, как хотите, как с гражданской обороны еще всю жизнь ее называют. А, Продлится минут 40-50. То есть, соответственно, если будут вопросы, я рад на них буду ответить. Итак. Меня зовут Олег, так можно в принципе и обращаться. Мой коллега Александр. Вот, соответственно, мы сегодня привезли вам манекена, чтобы потренироваться. Первое, с чего начинаем, с того, что у нас большое скопление людей. Уверен, что каждый из вас во время нахождения, своего нахождения на Майдане видел, как медики, как простые люди кого-то эвакуируют, то есть уносят по причине вильгельмского припадка, травм различных, потери сознания и всего остального. Поэтому мы должны с вами понимать, что чем больше людей обученных до медицинской помощи, то есть до при Медработника, тем, соответственно, больше шансов на выживание у тех людей, которые в данный момент страдают. А, не может медик разорваться на несколько частей, потому ему нужны помощники. Мы этих помощников называем а, волонтеры, или а, хотите называть их санитары, то есть, по первой помощи. Вот почему, чем больше этих людей будет, тем общественная безопасность на Майдане будет выше. Я думаю, что со мной все согласны. Хорошо, итак, начинаем с того, что человек а, лежит без сознания, то есть взял в толпе, упал. Либо же вы зашли за угол, видите, он лежит, да, и чувствуете, не хрипит, то есть реально не спит. Поэтому нужно понять, жив ли этот человек вообще, прежде всего. Первое, что необходимо сделать, нужно к нему подойти и прикоснуться. Спросить, с тобой все в порядке? Ты меня слышишь? Тебе нужна моя помощь. То есть я спрашиваю и прикасаюсь. Потому что уровень сознания это уровень э, адекватного, качественного питания клетки мозга кислородом. То есть, если человек жив, а вы сейчас живы, то, соответственно, сознание у вас сохраняется. Реакция э, нашего организма на определенные факторы раздражения и является наличием сознания. В данном момент фактором раздражения является мой голос является свет. То есть, соответственно, если его включить сильнее, то, да, э, то, соответственно, будет еще больше раздражения. Зрачок сужится, да? Тактильный контакт, то есть прикосновение, звук, голос, да, холод, тепло. Поэтому, если человек на это реагирует, он жив. То есть, получается, что в случае, если вы слышите крик человека, это не говорит о том, что ему хорошо, но крик – это дыхание. А дыхание – это жизнь, это прежде всего. То есть, раз человек кричит, стонет, подает признаки жизни явственно, с матюком, это говорит о том, что он жив. То есть он дышит, это прежде всего. Соответственно, он может быть ранен, но он жив. Если человек наоборот, там попал в него камень, либо же, ну, какая-то другая страшная ситуация, он упал и не реагирует ни на что, то есть лежит. Это говорит о том, что он потерял сознание. Он может быть как жив, так и уже погибший. Поэтому наша задача понять, жив ли человек. Поэтому помните самое главное, наличие сознания это наличие жизни. Это прежде всего. По-другому не может быть, за исключением зомби. То есть к ним мы никаким образом не э, обращаемся. Итак, я подошел и спросил: с тобой все в порядке? Я тебе могу помочь? Ты меня слышишь? Открой глаза. И если человек открывает глаза, то первое, что я спрашиваю, все ли с тобой в порядке? Что, что случилось? Где у тебя болит? То есть я спрашиваю те травмы, которые могут быть у него. Он рассказывает, болит голова, болит шея, болит там таз, болит нога, рука. То есть он рассказывает что у него случилось. То есть это очень важно понять, потому что вы успеете его опросить до потери сознания. Он секунду при вас в сознании, а потом, когда прибежит медработник, он потерял сознание. Если он потерял сознание, у кого уже спрашивать? Поэтому вы должны быть ценны именно опросом. Потому что он потерял сознание, но перед этим он говорил, что у него у него у груди болит, у него болит в груди. Помните о том, что есть такие вещи, которые не соприкасаются с травмами, но очень часто люди этого страдают. Это эпилептический припадок, это инфаркт и инсульт. Помните о том, что у нас людей очень много на Майдане, и эти люди чем-то страдают. Кто-то с тремя инсультами приперся на Майдан, кто-то с двумя инфарктами. И вы должны понимать, что эти люди это фактор риска. Фактор риска всего, для них. Поэтому если вы видите, что человек э, ухудшается его сознание, упал или подкосился, да, или его там положили, то первое, что нужно понять, что у него, где у него проблема. Если человек говорит, мне тяжело дышать, дает такую одышку и непроизвольно хватается за грудь то, соответственно, он, вы должны понимать, что у него болит сердце. Я уверен, что каждый вас понимает, что сердце находится где? По центру, за грудиной. Соответственно, когда звучит гимн, мы сюда укладываем руку. Вот здесь сердца нет. Там, где укладывают футболисты в момент гимна, тоже сердца нет. Поэтому вы должны это понимать. Сердце по центру. И боли сердечные, это прежде всего боли по центру, за грудиной. Не с левой стороны. Это, возможно, продули, невралгия и все остальное. А именно по центру. Поэтому, если вы видите, что у человека боли за грудиной, если вы чувствуете одышку, он так натужно дышит, вы должны понимать, Ой, что, этот да. человек, э, что этот человек, человек, э, скорее всего, имеет проблему с сердцем, то есть с э, его насосной функцией. Первое, что необходимо сделать, его ни в коем случае не стоит ставить на ноги и тащить куда-то. Человек, у которого болит сердце, не должен перемещаться на своих ногах. Его нужно взять и нести. Потому что с каждым шагом у него э, все больше работает сердечная мышца, все больше ее повреждения, и, соответственно, это может привести к остановке сердца. Если у человека состояние связано с нарушением мозгового кровообращения, то есть это инсульт, вы должны понимать, что он имеет тоже определенные, э, определенные признаки. Простейшие из этих признаков ⁇ это так называемые неврологические изменения. Первое. У человека, скажем э, так, подкашивается одна нога, то есть он себя ведет как пьяный, только запаха от него нет. То есть у него подкашивается нога, он не может на нее встать. У него нет возможности двумя руками качественно сжать ваши руки. Грубо говоря, скрутить дулю одновременно двумя руками. Он не может улыбнуться так, у него перекошен рот бывает. И самое главное, он чаще всего теряет речевую функцию. То есть он начинает жевать язык. Вы можете попросить его язык высунуть. Он должен его высунуть прямо. Если он его высовывает и у него это не получается, он смещается, то, соответственно, мы можем говорить о нарушении мозгового кровообращения. То есть не наша задача в данный момент решать, насколько обширен инсульт, геморрагический он или ишемический. Наша задача проста. Понять, что это человек в опасности, ему жизни угрожает опасность, и его эвакуировать на этап медицинской помощи. Это не сложно? Поэтому основными признаками являются неврологические изменения. Спросите у него, сегодня хорошая погода, повтори. Сам Если он нормально он это повторит, то, соответственно, вы должны понимать, что это еще не значит, что у него нет инсульта. То есть вы должны это все увидеть. На фоне головных болей, которые продолжаются несколько часов, не снимаются рабочими спазмолитами, Тиками, то есть тогда вот это может быть инсультное состояние. Фактор риска, конечно, люди в возрасте. Но опять-таки инфаркты и инсульты людей в 30 лет уже никого не удивляют. Это понятно? Да. Хорошо. Итак, если мы подошли к человеку, обратились к нему, прикоснулись, он не реагирует. То есть он остался безмолвным. Он не отреагировал на наше прикосновение и на наш звук. На звук нашего голоса. Мы должны понимать, что он без сознания. Он без сознания может быть жив? Может. Да, может. Причина, скажите, пожалуйста, его бессадительного состояния. Какая может быть? Ну как вариант? Да, ну конкретно какая. То есть вот я понимаю, что у может быть развитый Удар, удар по голове. мозга. Да. Сотрясение мозга. Что еще может быть? Коллапс на фоне низкого теста. Совершенно верно. У него может быть коллапс. Хорошо. Что еще может быть? Ну, простейшее, да, еще. Болевышу. Ну, опять-таки, ну, он потерял сознание вследствие того же удара, да? Ну, опять-таки, хорошо. Может ли у него быть э, гипогликемия? Может. То есть да. у него, коллеги, да, упал уровень сахара. У нас есть глюкометр по мере сахара. Нет. Как можно без глюкометра проверить, гипогликемия за, это или нет? За, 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 трудом, а если его нет? запах сорта, может быть, угодно покурил. Можно, Можно ли вести больше. на гипогликемической коме глюкозу? Можно. Можно. Сколько? Ну, до 40-60 мл спокойно. Совершенно верно. если на конце иглы мы будем видеть, что он раздупляется, соответственно, это гипогликемия. А, а если не раздупляется? А если не раздупляется, госпитализировать, вызывать скорую вперед. Вот и все. Поэтому мы говорим о том, что у человека может быть различные ситуации, когда он без сознания, но жив. То есть это плохо. Помните о том, что без сознания у человека есть э, фактор опасности, лежа на спине. Этот фактор опасности – это западение языка. Помните о том, что все подвержено силе тяжения, да, силе тяжести. И язык, достаточно крупная мышца, она расслабляется и не проглатывается туда, а она просто расслабляется. И, соответственно, перекрывает вход в гортань. Для того, чтобы это избежать, у людей в бессознательном состоянии, это очень часто бывает, недостаточно просто повернуть голову на бок. Это не работает. У него все равно западает язык. Я надеюсь, что медработники знают, что если человек лежит, сидя, вот так вот, с потерей сознания, у него тоже идет западение языка. То есть язык движется назад в 80% случаев. Соответственно, вы должны понимать о том, что первое, что необходимо сделать, когда вы видите человека в создательном состоянии, это ему эм, убрать возможность западения языка. То есть открыть дыхательные пути. Для того, чтобы их открыть, необходимо положить руку на лоб, второй рукой захватить нижнюю челюсть. Друзья, хотел бы вас, э -э, вы будете отрабатывать сейчас э -э, навык, и Фактически хотел бы вас предупредить, не надо хвататься вот так. Инструктор, здесь я. Э -э, не надо хвататься вот так, да? Вот так. То есть нужно это сделать достаточно четко. Запрокидывать голову вот так, вот ни в коем случае нельзя. Это может быть человек уже с травмой шеи, либо эту травму шеи можно здесь спровоцировать. Поэтому мы делаем плавное выведение нижней челюсти. Помните о том, что нижняя челюсть, то есть мы физиологически созданы так, что у нас язык <coughs> движется за ней. И если вы сделаете запрокидывание головы, слегка, небольшое, вы этот язык отведете от задней стенки гортани. То есть вы восстановите проходимость дыхательных путей. Вот этим уже можно реально спасти жизнь человека, который лежит на спине. Что следующее нужно сделать? Нужно заглянуть в рот, посмотреть, нет ли у него во рту чего-то лишнего. Что для рта лишнее? Рвотные массы. Рвотные массы, раз. Что еще? Зубы. Зубы, которые выпали, да, то есть вследствие удара. И народное тело. Что еще? Жвачки, цукарки. Жвачки цукерки. Что штатное во рту? Привет, Олег. Что штатное во рту? Сюда по А, да, то есть зубы. <звучит> то есть зубы. Либо <звучит> вставные. Да, И обычные зубы. Что же это а. штатно? Что <звучит> еще? Слюни. Ну нет. почему? Нет, слюной можно тоже поперхнуться, надавиться. То нет. Язык штатный? Да. <звучит> И третье, что еще? Зубы, языки. Карис. Его же не победили еще. То есть <звучит> это все, что нам не мешает дышать в данный момент. <звучит> Поэтому помним о том, что все остальное нужно оттуда убирать. Запрокинули <звучит> голову, Наклонились, наклонились и проверяем дыхание. Проверяем дыхание тремя способами: одновременно. Смотрим на грудную клетку. Помните о том, что если на человеке кутка, одежда, пуховик, вы это ничего не увидите. Было бы гениально слегка его расстегнуть, либо же привлечь внимание другого человека, который мог бы просто положить руку либо на ребра, либо на грудь. Да? Для того чтобы почувствовать движение грудной клетки. Запрокинули голову, раз, наклонились, смотрим на грудную клетку. Слушаем. Звук дыхания и ощущаем на щеке выход воздуха. Очень надеюсь, что среди умных, молодых, здравомыслящих людей нет тех, которые привыкли проверять дыхание с помощью зеркальца. Да, у медработников это вызывает гомерический опыт по одной простой причине. Зеркальца, он же мобильный телефон, часы, там очки и все остальное. Да, дает испарение, дает конденсат. Здесь и сейчас в тепле, в светле, при положительной температуре воздуха. Давайте выйдем на Майдан и с помощью зеркальца попытаемся проверить дыхание. А если на на улице еще темно, мы вообще ни черта не увидим. Туда же, туда же ватка, бинтик из гражданской обороны и какой-нибудь волосик. Это все не работает. Поэтому мы это все проверяем только щекой, ушком и смотрим на грудную клетку. Посмотри, послушай, почувствуй. Гениально и просто! Запрокинули голову, наклонились и считаем до 10 до 10 секунд. Раз, два, три, 4 5 шесть, 7 восемь, девять, 10 За 10 секунд, именно с такой позиции, чем ближе, тем лучше, я должен понять две вещи. Первое, дышит ли он у меня, и второе, дышит ли он адекватно. Вопрос к моим друзьям-медработникам, сколько он должен дышать в минуту? 16. 16-18, то есть всех устраивает, да? То есть от 20, от, от 12, даже в коме может быть 10, да, друзья, до 20 он должен дышать. Как каждый из нас сейчас, если он статичен. Окей, okay. за 10 секунд это сколько?